Приветствуем вас, дорогие наши друзья, миром и любовью Господа нашего Иисуса Христа. Мы вновь продолжаем изучать самую драгоценную весть, праведность по вере Христа, садясь у ног великого учителя. Продолжаем изучать книгу «Стук в дверь» Роберта Виланда. И прежде чем приступить, мы помолимся. Наш Господь, мы благодарим Тебя за то, что Ты опять собрал нас вместе, чтобы мы могли поразмышлять над истинами Твоими. Но Ты знаешь, что мы сами по себе не можем понять эти истины Твои, которые пришли с небес. Поэтому мы молим, чтобы Дух Твой Святой пребывал здесь с нами, руководил каждым из нас, руководил вещей, которые будут читать. А нам дай ясное понимание, размышление, обсуждение, Господи. И Ты запечатлевай эти истины в сердцах наших, чтобы они там остались, и они стали нашей жизнью, Господи. Молитва наша во имя Христа. И мы благодарим Тебя за услышанную эту молитву. Аминь. Аминь. Наша глава, и мы продолжаем ее изучать, назначенное Богом лекарство – золото. Мы с вами говорили, что золото – это его любовь Агапы и вера Христова. И мы говорили, изучали таблицу, видели разницу, противопоставление человеческой любви в кавычках. Это не любовь, фактически это эгоцентричное, эгоистичное, да, что-то такое, потому что любовью это назвать нельзя. И любовь Агапы, Божья любовь, которая ничего не требует для себя, которая отдает, которая служит, которая нелицеприятна и которая любит всех. Так вот, именно эта любовь стала первой целью нападок сатаны. И сатане удалось извратить эту любовь. Что предпринял сатана? Он смешал эгоцентричную человеческую любовь Эрос с любовью Агапы. И мы говорили, что произошло такое слово, как каритас, шарити, искаженное представление о любви. И, конечно, идею эту внес в древнюю церковь Августин. И средневековое представление затмило Божью благодать. Отсюда постепенно все церкви ушли в совершенно другое направление. И мы читаем, практически все церкви без значимого исключения унаследовали эту путанную идею о любви вместе с соблюдением воскресного дня и естественным бессмертием души от средневекового католичества. Мы имеем дело с изощренной подделкой. Учение о естественном бессмертии души – это тот флаг, который предупреждает нас. Здесь вы не найдете подлинного понимания вечного Евангелия о праведности по вере, потому что не может быть правильного представления о новозаветной вере, которая не согласуется с очищением святилища. И два великих заблуждения – бессмертие души и святость воскресного дня отдают людей во власть сатаны. В то время как первое из них закладывает основание для спиритизма, второе сближает протестантов с Римом. Так как современный спиритизм больше и глубже научился подражать христианству, то это придает его обольщениям еще большую силу. Сам сатана подстраивается под современные порядки и нравы. Он принимает вид ангела света. Протестанты, отбросив щит истины,
также будут обмануты. Да, они, в принципе, уже обмануты, да? Католики, протестанты, мирские люди – все окажутся в плену мертвого благочестия. Великая борьба, 588 страница. И еще простота истинного благочестия погребена под традицией. Учение о естественном бессмертии души – это такая ошибка, которой враг обманывает человека. Эта ошибка почти универсальна. Это одно из заблуждений, сфабрикованных в синагоге дьявольской. Один из ядовитых глотков Вавилона. Евангелизм, 247 страница. Посмотрите, как она открыто, прямо говорит. Это дьявольская идея, дьявольское заблуждение, сфабрикованное в его синагоге, и это ядовитый глоток Вавилона, который, в принципе, весь мир втянут, и весь мир пьет вот это ядовитое вино. Ну что, идем дальше. И еще вот популярное представление. Мы с вами разбирали, да, что бессмертие души, и они, как они трактуют. «Истинно говорю тебе, ныне будешь со мной в раю». И здесь полностью искажается характер Христа. Характер, любящий характер, да, Бога Отца и Бога Сына. Да, предполагается, что оба они очутились там в тот же день. Проходя испытания, наш Господь постоянно поддерживался надеждой на награду и утешался уверенностью в том, что на самом деле Он не умрет. Его жертвой были только телесная агония и человеческий позор. И то, и другое временное. Вот понимаем, да? То есть вот понимание, к чему приводят вот эти два заблуждения. Что Христос, Он все это сделал для того, чтобы получить награду на небесах. Его мотивом не была любовь. Поэтому и все протестантские церкви, уча этому, их мотив – это заслужить себе звездочки на короне. Вот мотив – быть на небесах и иметь больше звездочек. Совершенно полное искажение, да, и в этом популярном представлении полностью самоотверженная природа агапы в Христовой любви аккуратно устраняется. Им движет просто эгоцентричный интерес или, по крайней мере, надежда на воздаяние, тщательно смешанное с его любовью. Вот что удалось сделать сатане и внедрить в умы практически всех людей. Но проблема в том, что все протестантские церкви следуют этому учению. Это вот как раз-таки вино Вавилона. Мы говорили, да, вчера, что они как раз-таки придают, так же, как все языческие религии, Богу свой характер, человеческий характер, эгоцентричный, эгоистичный характер. То, что вот они сейчас сделали и со Христом, с его характером, с его любовью. Вот такая беда. Вот это мы все вчера с вами изучали, но мы идем дальше. А если есть у кого-то что-то добавить, пожалуйста. Вопрос возникает тогда, да, если действительно, как они верят, что душа бессмертна, человек умирает, а душа сразу туда, в рай, или в ад там они допускают, да, то тогда смысл был действительно Христу умирать. А Христос не умер второй смертью, получается, так же, да? Именно так. Они этим умаляют жертву Христа.
фактически, ну, пришел, ну да, ну вот как мы выше прочитали, ну, только ради того, чтобы заслужить себе популярность и популярность небожителей, да, вот для чего он пришел. И полностью умалена вот эта любовь Агапы и его чудный характер. Ну, как было сказано, приписывают Богу свои и Христу приписан эгоизм. Что он это сделал из эгоистичных целей, чтобы его это, как мы вот читаем, да, надежда на награду. Вот для чего он это сделал. Но это страшно, конечно. Это страшно. И, естественно, ну, если он не умирал, ну, все нормально, мы же в любом случае на небеса пойдем. Поэтому его жертва нам не нужна. Вот Елена Вайт, мы же прочитали великие заблуждения, 2 великих заблуждения бессмертия души и святость воскресного дня. А одно очень связано с другим. Да, именно так. Тогда зачем он приходил? Да, в принципе, и его жертва не нужна была. Все равно мы умираем, и все идем на небеса, проходим там через какие-то чистилища, и все равно Бог нас всех любит, всех прощает. Все равно мы все будем на небе. Ну, зачем тогда его жертва? Ну, пришел просто для себя, чтобы потом быть возвышенным. Вот, ну, страшно. Поэтому это сильнейшая беда. Это ужасно просто. Просто ужасно. И все в это верят, понимаете. Ну что, идем дальше. Но подлинно библейское представление заключается в том, что жертва Христа была поистине бесконечной и вечной. Умерло не только его человеческое тело, он сам умер тем, что равносильно второй смерти. Смерти без надежды воскресения. Он сам, будучи бесконечным Сыном Божьим, конец, точка как-то. Он сам был, наверное, бесконечным Сыном Божьим. Такая жертва есть мера бесконечной любви, превосходящая меру нашего разумения. Вот почему апостол Павел говорит: познать превосходящее разумение любовь Божью. Нам тяжело понять эту любовь, потому что мы эгоистичны, эгоцентричны, самолюбивы. Нам тяжело понять эту любовь, которая отдает. И вот здесь проблема. Сатана, зная, что мы имеем его ум, вот так вот управляет всем этим. И мы идем на эти уловки. Да, пожалуйста, Анатолий. Еще у нас в головах даже вот видите, как-то не понимаем, насколько он соединился с нами и стал нами, что он стал Бога человеком, и на всю вечность он стал Бога человеком. Если умирает одно человеческое, то умирает и божественное. Ну, а там же умирает, и Христос как Бог, он умирает. Вот, а вот так получается, что мы отделяем сами себя от Христа. Вот мы здесь, он там. Вот человеческое умерло, а божественное не умерло. Ну, хотя надо понимать, что божественное, почему оно не умерло, и что такое божественное не умерло.
Вот, понимаете, вот как-то мы еще не до конца осознали, насколько он стал нами и насколько он стал Бога вот человеком. Ну, как-то вот и получается, вот как ну, другие церкви отделяют дух от души, дух от тела, что дух где-то вознесся к Богу и там живет вечной жизнью, а тело здесь умерло. Так и мы. Христос вознесся как Бог туда, а мы, как вот человеки, здесь находимся. Ну, вот как-то так, может, сумбурно немного, но я думаю, нам нужно вот это уразуметь, насколько Христос соединился с нами и насколько мы соединены с Ним, насколько Он соединил нас с собой. То есть Отец соединил со Христом нас, что мы стали одно целое. Поэтому если Христос умер, то умерли мы. Если Он воскрес, воскресли мы. И не надо себя отделять от Христа, хотя многие отделяют. Может быть, не на словах, но в уме это точно. Спасибо. Спасибо, Анатолий. Спасибо. Он был бесконечным Сыном Божьим. Такая жертва есть мера бесконечной любви, превосходящая меру нашего разумения. Хотя его действительно поддерживала светлая уверенность в благосклонности Отца до того мига, когда Голгофа облеклась тьмой. Его охватил ужас великого мрака, когда он вскричал: Боже мой, зачем ты оставил меня?» Матфея 27:46. Лицо Отца было полностью скрыто. На него давил полный груз нашей вины. Тогда он потерял видение воскресения и грядущего воздаяния. Цитата. «Спаситель не мог видеть сквозь двери гробницы. Надежда не говорила ему о том, что он выйдет из гроба победителем или что Отец примет его жертву. Он боялся, что грех настолько отвратителен для Бога, что их разделение будет вечным. Христос чувствовал ту боль, которую ощутит грешник, когда милосердие больше не будет молить за грешный род. Желание веков, 753 страница. Конечно, страшно. Я вот сейчас вот так вот немножко размышляю, как я могу размышлять своим куцым грешным умом. Только чуть-чуть касаться. Но это будет, это, конечно, страшно, то, что он перенес. Так как он стал грехом, а он стал грехом, потому что он стал нами, да? Так вот, представляете, страх какой, что он думал, что этот грех, а он стал грехом, настолько отвратителен для Бога, что их разделение будет вечным. И мы вот до конца еще не осознаем эту любовь, вот на что пошел Христос ради нас. Это мы просто не осознаем. И вот народ Божий должен понять и осознать эту любовь. И вот здесь, смотрите, он чувствовал ту боль, которую ощутит каждый грешник, не принявший, да, Христа, когда милосердие больше не будет молить за грешный род. Вот почему написано, там будет плач и скрежет зубов. Извините. Именно эта безмерность Христовой любви затмевается языческо-папским учением о естественном бессмертии. Никакая церковь
придерживающаяся этого представления, не может адекватно оценить крест или проповедовать его с должной силой. Далее, это ложное учение делает невозможным то, чтобы агапе Христова поистине пленила нас, так как отсутствует ее настоящая реальность. А если извращается таким образом агапе, извращается и вера, и неизбежным становится то, что праведность будет также лишена своего истинного измерения. Из этого не может получиться ничего, кроме неповиновения закону, продолжающихся согрешений, эгоцентричности и теплости. Причем все это будет замаскировано под праведностью по вере. Вот результат. Вот непонимание, видите, Божьей любви агапы, вот, пожалуйста, к чему и ведет. Из этого не может получиться ничего, кроме неповиновения закону, продолжающихся согрешений, эгоцентричности и теплости. И все это замаскировано под праведностью по вере в кавычках. Ну, в принципе, все то, что и происходит сейчас. Так же? Вот почему мы теплые. Таким образом, когда Иоанн говорит, что любовь агапы от Бога, 1 Иоанна 4,7, он имеет в виду, что никакого другого ее источника быть не может. В том любовь агапы, что не мы возлюбили Бога, но Он возлюбил нас и послал Сына Своего в умилостивление за грехи наши. Стих 10. Но мы можем обобщить реальные способы, которыми это умилостивление практически отвергается или, по крайней мере, затушевывается этим популярным ложным учением. Оно создает недоумение или пробел. Первое. Вот так. Отец на самом деле не отдал своего сына, а только одолжил его на время. Второе. Его любовь была обусловлена эгоцентричным предвкушением награды. Третье. Он не понес никакой реальной жертвы, большей, чем та, которую приходилось приносить многим мученикам, а именно физические страдания. Но его поддерживала надежда большая, чем та, которая была у многих мучеников в момент их смерти. Четвертое. Он не умер на самом деле, а сразу же вступил в состояние сознательного существования в раю. Пятое. В лучшем случае любовь, обитавшая в сердце Христа, при таком понимании была синтезом агапы и эроса, идентичным августинской харитас, основе средневекового католичества. Вот что мы имеем, я так думаю, на сегодняшний день во всех протестантских церквях это учение проникло и в нашу церковь. Вот оно, вино Вавилона. Таким образом, крест лишается своей подлинной славы, а новозаветная любовь аннулируется. Поэтому и вера автоматически лишается своего подлинного содержания и становится мертвой, о чем нас предостерегает
Иаков. Она не может привести к подлинному послушанию. Страх или забота о личной безопасности остается преобладающим мотивом человеческой души. Крест не может явить свою подлинную силу, потому что его окутывает таинственная путаница, как горную вершину окутывают облака. Неудивительно, что Христос был обеспокоен началом этого процесса в Древней Церкви, который привел к великому отступлению. Ты оставил первую агапе. Откровение 2:4. Ты оставил первую любовь свою. И мы с вами вчера говорили, да, многие думают, когда переводя это на себя, мы думаем о том, что вот мы пришли в церковь, мы так горели, у нас вот это была первая любовь, и Бог через нас такие вот чудеса совершал, и в нашей жизни были чудеса. Вот это вот и была первая любовь, мы прям вот все пылали. И вот здесь, изучая сейчас эту тему, мы понимаем, что мы даже не знали эту первую любовь, агапе. Это не то, о чем мы думаем. Это не была первая любовь агапе. Это не есть любовь агапе. Любовь агапе – это то вот сейчас, о чем мы с вами говорим. Это Божья, самоотверженная, не ищущая для тебя ничего любовь, которую знали апостолы. И именно приняв эту любовь, они перевернули мир. Но если мир сейчас не перевернут нами, значит, мы не знаем и не поняли и не приняли этой любви. И к Ефесской церкви, да? По-моему, к Ефесской церкви говорит Бог: ты оставил свою первую любовь. То есть ты перешел к вот этой любви. Августинской Харитас, ты принял эту любовь, синтез. Смешение агапы с эросом, с человеческой любовью. Ты принял извращенную любовь. И поэтому пошла деградация. И мы с вами говорили, что Лютер, он пытался вернуть к этой истине, но опять сатане удалось все это очень хорошо замаскировать. И его последователи уже не следовали этому пути. И вот сейчас через эту истину, праведность по вере, Бог вновь хочет вернуть нас к этой любви агапе. Только так мы сможем перевернуть мир. Вернее, Бог через нас. У кого есть что сказать? Давай, пожалуйста. Ну, другими словами, да, что это... Вот, кстати, я так и понимала всегда, что вот именно, да, вначале у меня сердце горело, я вот прям первую любовь имела, а вот сейчас вот действительно начинаешь понимать, что без Христа в нас там не может быть этой любви. Это только Его любовь является истинной агапе. Он только любит агапе. И в отрыве от Него мы не можем любить. Ну, просто не можем. Поэтому Христос и сказал: без меня не можете делать ничего. И вот когда это действительно произойдет, тогда да, как и Первая апостольская церковь, да, они весь мир перевернули. А вот эту любовь ведь и апостолы не сразу понимали. Тот же Петр, да, помните, когда он как там клялся, что он не предаст Христа. А потом уже, когда Христос у него спрашивал на берегу моря, да, любишь ли ты меня, Петр, Симон, он сказал: ты знаешь, Господи, ты знаешь. То есть он уже не стал говорить, что да, я тебя люблю. Но ты знаешь, Господи, что я не могу тебя любить без тебя, в отрыве от тебя. Дай Бог, чтобы нам этот опыт всем пережить, вот, чтобы действительно любовь агапы в нас проявлялась. Его любовь. Спасибо. Аминь. Аминь. Да, именно так.
Петр прекрасно понял, да, что он не может любить Агапе, он может любить только Эрос. Агапе – это Христово, это его любовь. Спасибо, и у нас еще рука. Куляш, пожалуйста. Раньше я вообще ничего не поняла, вот этот абзац. Или такое сложное изложение такое, я не знаю. Или я вот эта книга, как называется? Стук в дверь. Виланда, да? Но Виланда я пробовала читать одну книгу, мне как-то Жуков давно выслал, я не смогла его прочитать, потому что там настолько сложный перевод или такие слова, так я все оставила эту книгу. Здесь то же самое, я не могу, и мне мозгов не хватает понять это. Вот этот вот отрывок, и до этого тоже мне трудно, просто не могу вникнуть, потому что читаешь одно, потом переходишь к другой книге, третьей, и все авторы везде переводы как бы немножко. Ну, вы натренированы, поэтому, наверное, не первый день читаете эту книгу. Вот здесь вот про первую любовь Агапы ты сказала, что это не, когда мы пришли, это не было первой любовью, а что тогда первая любовь, если коротенько своими словами. Ну вот у нас руки. Анатолий, пожалуйста. Ну, что у нас было, когда мы пришли только в церковь? Это были всего лишь чувства наши, эмоции. Это не было первой любовью. Также учеников до Пятидесятницы, до излития раннего дождя. Это были всего лишь у них посмотрите, как они, когда Христос возносился, что они спрашивали. Не в это ли время, Господи, Ты восстановишь царство Израилева? То есть они думали о себе, о земном царстве они думали. Вот. Но когда они увидели, поняли эту любовь Агапы, когда они поняли жертву Христа, тогда они пошли и перевернули мир вверх дном. Таким мы сейчас не понимаем вот этой глубины Агапы. У нас в голове вот сложилось это понимание любви вот человеческой, чувственной. И мы переносим вот эту любовь на Христа. Но Агапа это в первую очередь не чувство, это принцип. Это принцип. И вот пока мы не поймем вот этот принцип жизни во Вселенной, это и есть жизнь вечная. Вот, мы не сможем, не перевернем мир вверх дном, не будет излит поздний дождь, пока мы не поймем вот это. Поэтому нам нужно молиться, и чтобы Дух Святой нам открыл наши глаза, чтобы мы могли понимать больше, чем мы понимали до этого. А у нас были всего лишь эмоции, всего лишь чувства были. Когда они прошли, они проходят со временем. Любые чувства, вот посмотрите, встречается девушка и парень. Вначале такая любовь, кажется, да. Ведь это чувство. Потом они поженились, будни начались, и все это проходит. Так и с этой любовью нашей, вот первой, как мы говорим, первая любовь. Это всего лишь чувства были, это не было любовью, настоящей любовью, это не было. И ее еще у нас нет и теперь, вот этой любви ко Христу. Почему нету? Да потому что мы грешим. Если мы грешим, значит, у нас нет любви ко Христу. Мы не готовы умереть вечной жизнью, как Он умер за нас, мы не готовы умереть за Него, вот этой, не готовы дать свою жизнь ради Него. Значит, мы не любим вот этой любовью. Это, в принципе, еще не живет в нас. Спасибо. Спасибо, Анатолий. Спасибо. Мы читаем, да, хочу еще раз напомнить, что вот почему Христос был обеспокоен началом этого процесса в Древней Церкви, который привел к великому отступлению. Вот, особенно хочу подчеркнуть, это привело
церковь к великому отступлению. Ты оставил свою первую агапе. Анатолий, пожалуйста. Ну, я хочу добавить по этому поводу. Вот первые ученики познали эту любовь Агапы. Они отдали свою жизнь за Христа, за истину отдавали. Но как они потеряли его, как церковь потеряла эту любовь? Потому что вмешалось тайное беззаконие. Как мы читали, смешали Божью любовь Агапы с человеческой эросом, и получилось каритас. Вот. И это было потерей первой любви. То есть истина была потеряна. Истина была потеряна, и поэтому потеряно было понимание вот этой любви, и потеряна была любовь. Почему Христос и говорит, что ты оставил первую свою любовь, Агапа? То есть ты уклонился от истины, ты уклонился от меня. Спасибо. Да, и характер Божий был искажен. Характер Божий был искажен. Все. И отношение людей к Богу, естественно, стало другим. Потому что непонимание характера Бога приводит к отступлению от Бога. Да, Вальчика? Но другими словами можно сказать, что уже ранняя апостольская церковь, да, вот как брат сказал, что да, у них была эта любовь, они весь мир перевернули у апостолов, у первых учеников, а потом постепенно тайна беззакония отвлекла взоры людей от Христа. Другими словами, они потеряли Христа. Христа потеряли, стали на себя, на свои силы, на служителей, на руководителей, на что угодно, только не на Христа. И это продолжается по сей день. Поэтому и пишет наша вестница, вот в свидетельстве для проповедников, что, сейчас я даже зачитаю, вот многие люди потеряли из виду Иисуса. Они нуждаются в том, чтобы направить свой взор на божественную личность, его заслуги, его неизменную любовь к человеческой семье. В его руки дана вся сила, посредством которой он раздает щедрые благословения людям, наделяя беспомощных человеческих существ бесценным даром его собственной праведности. То есть вот что люди потеряли, и это происходит по сей день. Христа потеряли из виду. Поэтому вот это есть, а без Христа какая любовь может быть? Спасибо. Спасибо, Валя. Пока евангельское христианство не увидит и не примет истины о природе человека в свете креста, оно будет совершенно не способно принять крест истинного соблюдения субботы и другие пробные камни истины, вести третьего ангела. Мы знаем, что популярные служители, в кавычках, всегда так искренне, так серьезны и так преданы Богу, но вместе с этим они не имеют правильного понимания широты, долготы, глубины, высоты, превосходящее разумение агапы Христовой. Ефесянам 3 с 18 по 19 стихи. 18 и 19 стихи. Вот понимаем, да, что нам нужно понять? Широту, долготу, глубину, высоту, превосходящее разумение агапы Христовой. Их ложные учения скрывают от них истинную любовь. Их понятие о христианской любви намного ближе к католическому представлению, чем к любви новозаветной. В своих высочайших формах оно не может избавиться от эгоцентрического лейтмотива. Все это можно легко заменить. Так вот, решающий вопрос стоит так. Является ли представление адвентистов седьмого дня о любви в основе своей таким же,
как у популярных церквей? Более конкретно, является ли их понятие о праведности по вере тем же, что есть у популярных церквей вследствие их веры в естественное бессмертие души? Согласно истинному свидетелю из Откровения 3, у ангела Ладикийской церкви есть в этом отношении проблема, но он честно и искренне не знает о своем подлинном состоянии. Недостаточно ли далеко повернуты стрелки часов, чтобы мы посмотрели на прошлое объективно? Если бы ангел церкви не был беден в отношении подлинной новозаветной веры и любви, как бы он мог раз за разом заимствовать праведность по вере у тех самых популярных церквей, которые пьют ядовитое вино Вавилона? Мы можем взглянуть только на несколько ярких примеров. Полностью об этом пока нельзя рассказать. Так, ну что, до отсюда все понятно? Здесь автор Роберт Виланд, он как бы говорит, что вы идете к популярным церквям, вы идете к протестантским церквям и учитесь у них праведности по вере. А эти церкви, они пьют ядовитое вино Вавилона. И вы учитесь у них. Ну вот здесь вот последний вопрос был именно таким. Ну и выше, мы же говорим, да, популярное представление адвентистского седьмого дня в основе своей практически является таким, что у популярных церквей. И в основе праведность по вере. А если является таким, как у основных протестантских церквей, а протестантские церкви пьют ядовитое вино Вавилона, то является ли это действительно истинной праведностью по вере, той, которую даровал нам Христос? Ну вот теперь понятно, почему они воюют с вестью праведности по вере, данной Богом в 1888 году. Потому что их устраивает праведность по вере, которая общепринята. Потому что вино Вавилона пьют. А Да. если человек пьяный, то что он может понимать? Как он может понимать? Да. Анатолий, пожалуйста. Поэтому сейчас тут в церкви такая вот, давайте любить, не возмущайте никого. Давайте любить будем. Как будто мы можем любить, вот принести эту любовь в свою церковь. Ну, как бы будто мы можем это. Понимаете, вот, ну, вот тенденция вот такая. Да, вот, давайте будем любить друг друга, давайте будем любить. Отсюда и вот это социальное Евангелие и все остальное. Да. Не критикуйте, не обличайте. Бог любит всех. Да, давайте учиться любить друг друга такими, какие они есть. Так же, как Бог нас любит. Он всех любит одинаково. Вот это звучит постоянно. И у нас руки. Да, Валечка, пожалуйста. И учатся, ведь даже очень многие наши руководители, пастора учатся в учебных заведениях вот именно протестантских. Вот у нас даже был пастор, который закончил эту, как ее, методистскую эту,
ну, высшее какое-то там богословское заведение. У методистов учился. Ну как, чему там можно научиться? Вот так вот, если уж здраво рассуждать, да. Да, вон этот Ганун Диап, он вообще католический, иезуитский какой-то колледж закончил и какую должность занимает в церкви адвентистов. Вот оно, откуда все, ноги растут, так скажем, да, вот откуда. А что ж тогда простым людям, кто смотрит в рот таким служителям, чему они могут научиться? Поэтому Вестница и пишет, что потеряли люди из вида Иисуса. Спасибо. Итак, мы переходим на несколько ярких примеров отпадения, да. Первое. Из-за недооценки Вести 1888 года еще в 90-х годах XIX века была тенденция смешивать христианскую тайну счастливой жизни квакерской писательницы Ханны Уайтолл Смит с истинной праведностью по вере. Бюллетень Генеральной конференции 1893 год. Это страница 358-359. Смит, вот это Ханна Смит, квакерская писательница. А квакерское направление, тоже христианское направление, квакеры их называют. Я, правда, не помню. Я помню, что читала немножко, почему именно квакеры. Если кто-то помнит, скажите нам. Я сейчас не помню, почему квакеры. Может быть, фамилия такая была, предводителя? Нет. Нет? Нет. Там перевод какой-то, это слово. Ну, ладно, может быть, потом посмотрим, да? Квакерская писательница Ханна Смит заимствовала свои идеи у Фенелона, католического мистика при дворе Людовика XIV, тратившего свои жизненные силы в попытках обратить протестантов в римскую веру. Представляете, да? А квакеры – это протестантское направление. Представляете, да? Значит, квакеры – это протестанты, да? И вот, пожалуйста, эта Ханна, она заимствовала свои идеи у католического мистика при дворе царя Людовика. И этот мистик все свои силы направлял на то, чтобы обратить протестантов в римскую веру. Ну, он, наверное, был иезуитом, потому что этот орган и был создан для того, чтобы воевать с протестантами, чтобы их направлять в сторону Рима. Великая борьба, страница 272. Мы, в принципе, можем вот это сравнить, прочитать, о чем здесь пишется. У кого-то есть вместе рядом сейчас великая борьба или великий конфликт, чтобы нам прочитать, о чем здесь говорится. Ну вот я взяла великий конфликт, сейчас найду 272 страницу, это оригинала, наверное. Если кто-то раньше меня найдет, читаем. Я читаю из книги «Великий конфликт». Ну, вот такой абзац. Век за веком проливалась кровь святых. Тогда как вальденцы в горах Пьемонта жертвовали жизнью за Слово Божье и за свидетельство Иисуса Христа, Откровение 1.9, аналогичным образом в пользу истины свидетельствовали их братья альбигойцы Франции. Во времена революции ее сторонников казнили, предварительно жестоко истязая. Король и знать, высокородные женщины и утонченные девушки
национальная элита услаждали свой взор зрелищем агонии мучеников за имя Иисуса. За имя Иисуса. Храбрые гугеноты, борясь за те права, которые человеческое сердце считает наиболее неприкосновенным, пролили свою кровь во многих тяжелых сражениях. Протестантов причисняли к преступникам. За их головы назначили цену, их преследовали, подобно диким зверям. Ну вот я думаю, вот здесь вот мы и читаем, да, борьба против протестантов, в попытках обратить протестантов, и вот это вот учение, когда внедрялось, протестанты его, вот те истинные протестанты, они его не принимали, просто не принимали. И сейчас квакеры. Значит, это буквально с английского quakers, буквально трепещущие переводится, трепещущие. Официальное самоназвание «Религиозное общество друзей». Изначально протестантское христианское движение, возникшее в годы английской революции, это середина 17 века, в Англии, в Уэльсе. Датой возникновения квакерства обычно считают 1652 год, иногда 1648 год, когда Джордж Фокс впервые выступил с проповедью. Религиозное общество друзей представляет собой объединение независимых религиозных организаций, чьи вера и практика могут существенно отличаться друг от друга. На сегодняшний день богословские взгляды собраний и отдельных членов колеблются в широком диапазоне от евангелизма и либерального протестантизма до различных форм универсализма и нетеизма. Число последователей квакерства в мире, это данные на 2012 год, составляет около 377 тысяч человек. Ну и больше их всего, конечно, в Северной Америке, в Африке, Европа, Боливия, Гватемала. В общем, вот, ну так скажем, общество друзей, религиозное общество друзей, от слова «трепещущие». Вот что значит правильно произносить квейкеры, вот так. Ну это на уже, как мы произносим на русском, так, квакеры, а так вообще-то это, да, квейкеры. Понятно теперь, да, спасибо. Хорошо. И мы переходим дальше. Идем дальше. Ой, что-то я не то сделала, извините меня. Вот так. Видно всем? Да, видно. Ага. Идем дальше. Значит, разобрались, да? С первым. Недооценка вести 1888 года привела к смешиванию. На протяжении десятков лет было несколько ярких примеров такой путаницы относительно католических концепций благочестия и внутренней жизни. Считается популярным и признаком утонченности тепло отзываться об учениях Паскаля и Фенелона. И в самом деле в их трудах есть сверкающие драгоценными камнями философской красоты. Сверкающие драгоценными камнями философской красоты. Изучение фенелоновского самоотречения поощрялось как практически той же концепции, что изложено в трудах Эллен Уайт.
Представляете, они, его философское учение фактически проводили параллель с Еленой Вайт из-за неведения о значении агапы. Там, как кажется, есть очаровывающее тепло духовного рвения. Неудивительно, что многие молодые люди невинно запутались и были введены в заблуждение. Это смешение истинного и ложного является в сущности тем же процессом, что привел к смешению у Августина агапы и эллинистической любви, эрос, да, лежащему в основе средневекового католичества. Понимаете, это произошло в средние века, а вот это вот смешение, пожалуйста, оно произошло вот. В 1888 году, потому что было вот это смешение, и поэтому не было принята эта весть. Знаете что, давайте мы здесь остановимся, мы начнем отсюда, потому что у нас уже время. Завтра, да? Завтра четверг, завтра у нас Верочка. Шаги Да. ко Христу. Ну, тогда мы в понедельник начнем. Ну, вот здесь вот мы отсюда начнем, чтобы вот это повторить и уже по этой теме пойти спокойно. Так, не то что-то я сделала. Уже будем как бы вот изучать более направленно вот на эти, опять-таки, смешения, из-за чего, в принципе, мы до сих пор находимся в этом состоянии теплом. Хорошо, спасибо. Действительно, очень глубокие размышления, очень глубокое слово такое, но мы должны это изучать, дорогие, это для нас. Поэтому нужно сидеть, молиться, просить помощи у Бога, просить Духа Святого, чтобы все понимать, все то, о чем здесь написано. У Виланда сложное слово, да, но это писалось Духом Святым, это писалось к нам, поэтому нам нужно это изучать. Тем более это сейчас наше состояние, это диагноз наш, это выворачивание всех наших внутренностей, чтобы показать, кто мы есть на самом деле. И слава Богу, поэтому не зря в адвентизме называют Виланда адвентистский Лютер. Ну что, а если есть у кого что сказать, пожалуйста. Ну тогда давайте мы помолимся. Пожалуйста, желающие, помолитесь. Дорогой любящий Отец Небесный, мы благодарны Тебе за те драгоценные истины, которые Ты нам открываешь, глубокие истины. Господи, это твердая пища для нашего ума. Может быть, мы не сразу все и можем это вместить, но Ты обещал, что по мере нашего возрастания духовного Ты все это будешь нам открывать вновь, и мы Тебе безмерно благодарны, Господи. Вот очень много открывается, да, вот мне лично открылось сегодня, что значит это первая любовь. Я не понимала тоже этого вопроса, потеря первой любви. Господи, слава Тебе за все, что Ты так терпеливо учишь нас. У Тебя хватает на нас терпения. Ты благослови, Господь. И пусть это слово, эта истина будет запечатлена навеки в наших сердцах. Благослови тех, кто будет слушать в записи. И касайся каждого сердца Духом Твоим Святым, ибо это Твоя воля, чтобы никто не погиб, чтобы все пришли к познанию истины, все приняли Тебя как своего личного Спасителя и позволили Тебе совершать ту работу, которая под силу только Тебе. Слава за все Тебе и хвала во имя Христа. Аминь.